Пане Романе, ми маємо неймовірно насичений понеділок, 6 травня. Але традиційно про те, як почати нашу з вами розмову, звертаємося до наших шановних глядачів. Якщо ви просто зараз дивитеся це відео, поставте йому лайк. Наперед, якщо не сподобається традиційно забирати, також напишіть звідки ви нас дивитеся. Все читаємо, все бачимо. Бачиться і пан Роман Світан. Бо так, Ютуб вважається відео цікавим. Буде його просувати. А пане Романе, ми розпочинаємо з найцікавішого сьогодні про те, що диктатор Путін доручив провести екстрені ядерні навчання, під час яких буде відпрацьовуватися застосування тактичної ядерної зброї на Росії. Водночас тут пелька Путіна, ну точніше, прес-секретар Путіна Пісков, запевнив, що навчання з нестратегічною ядерною зброєю пов'язані з заявами, що луназі заходу про готовність опірати війська в Україну. Пане Романе, питання до вас. Чи після таких заяв більш рішучих дій від Росії? Та розкажіть, про яке ядерне озброєння йдеться тут. Ну, так, кожен год, 12 ГУМО, 12 главного управління Министерства оборони Російской Федерации проводит учения. Тобто вони ж планові, ежегодно, є определенные проверки, полугодовые годы. То есть, там целый процесс, который в который вовлечены. практически все подразделения в, по, по контролю и сопровождению ядерного оружия. То есть у россиян это это все осталось еще с советских времен то же самое. То есть ничего там практически не менялось. Потому ядерные учения это просто громко сказано. То есть очередные очередные движения, контроль, переписывание бумажек будут, будут обозначены как ядерные учения. Ну, примерно так. Но в информационный поток они однозначно сейчас будут заливать любые страшилки. Почему? Потому что начали истерить. Россияне, российское военно-политическое руководство сейчас истерит. Истерит из-за подготовки удара по Керченскому мосту. Понимают, что нечего противопоставить тому, того, той номенклатуре вооружений, которая к нам сейчас заходит. Истерит по поводу уже в информационном потоке без проблем заявления, которые мы слышим о расположении у нас, и начиная от некоторых частей западных стран, военных частей, заканчивая вооружением, которое можно уже использовать по Российской Федерации. Целый спектр проблем, которые для россиян, которые сейчас есть в информационном потоке, вот они пытаются его перебить своим -то, так называемым величием разного уровня, то есть доставанием ядерной дубинки информационным, не более того, в не, некоторыми аспектами, связанными с подготовкой там, к терактам в Европе, и это тоже понятно, то есть впереди в Европе несколько соревнований мировых, и для них это очень важно, то есть они будут пытаться сейчас информационно давить, но опять же 95% всего этого информационного мусора направлено на внутреннее потребление, на российские головы, которые э, живут в этой жизни телевизором и холодильником и не более, и не более того. Потому что пока у них еще что-то есть в холодильнике и э, есть о чем говорить через телевизор со своим военно-политическим руководством, но это вот для них жизнь. Вот это, эту жизнь подпитывает информационным ресурсом. От якраз про інформаційну складову хочу вас більш детально попитати, бо маємо нема цікаву заяву від божевільного Медведєва. Той сказав, що російські навчання з тактичної ядерної зброї пов'язані заявами західних політиків щодо можливості вести війська в Україну. Та він фактично прямо почав погрожувати ядерним ударом в Вашингтону, Парижу та навіть Лондону. Але питання, тут іншому, пане Романе, чи спрацюють такі погрози на західних партнерів, зокрема, і в знищенні Кримського мосту на Медведєва ніхто уваги не обращає, особливо по понеділок. Где-то в четвергах выходит из появных, тоді вже можна по нему положение внутри? российской верхушки. А сейчас нет смысла на него обращать внимание. Так, так, это и примерно и делается. Но общий посыл информационный, вот, и он истеричен. Медведев может его только отзеркаливать, то есть не более того. А эта истерика, она внутри российского военно-политического руководства, к которому Медведев не относится. То есть это, в принципе, он уже давно за борт выброшенный политик. Но иногда позволяет себе какую-то риторику, не более того, в качестве придворного шута. А вот истерику, однозначно истерика, это замечено сейчас, потому что они прекрасно понимают, что нечего противопоставить не принятию решения на разворачивание воинских частей в Украине. Никто этому не может, россияне, россияне ничего сделать не могут примут решение, допустим, страны НАТО, одна, две, три, десять стран, все НАТО примет решение, они располаг... заведут войска и будут выполнять боевые задачи, россияне этому абсолютно ничего не противопоставят. Еще, еще раз повторюсь, истерика связана все-таки с заявлениями наших партнеров британской короны о том, что будут, могут передавать нам вооружение без запрета на их использование где бы то ни было, то есть на наше усмотрение. Это для них тоже большая проблема. Почему? Потому что даже э, те же английские ракеты Storm Shadow с дальностью 250 километров достают до всех э, областных центров э, в российской российских пяти областей, которые граничат э, с э, Украиной: от Ростова, Ростов, Воронеж, Белгород, э, Курск и Брянск. Еще и до, э, может может до Орла достать. То есть по большому счету э, этот э, этот пресс такого інформаційного давня і прес доволі таки серйозний. От, визиває таку істерію колесі. Нічого противопоставити кромі інформаційного потоку. Натаби ну, пана Романа закрити цей блок. Маємо ще одну заяву. Як на мене, вона більш реалістична. Але от хочу, щоб ви в цьому плані нас заспокоїли. Бо навпаки, МЗС РФ сказала наступне, що поява в Україні літаків f 16 Росія сприйматиме як появу носіїв ядерної зброї незалежно від їхньої модифікації. Тут чи може, наприклад, така історія призупинити передачу f 16 Україні? Це із той же опери, Із опери істерики. От на них навалилась проблема. От Представте. на российское военно-политическое руководство валится проблема за проблемой, начиная от подготовки к уничтожению моста Керченского и заканчивая заходом самолета. Они прекрасно понимают, что F-16, если зайдут в достаточном количестве и с полной системой поддержки самолетов, это должно быть достаточное количество, естественно, патриотов, СМТ противобаллистических, которые прикроют F-16 на земле, и с которым в паре сработают в воздухе по завоеванию превосходства. И те системы спутникового контроля и дальнего радиолокационного обнаружения, которые будут также подключены к этой паре F-16 и Патриота, не дадут возможности россиянам чувствовать себя безнаказанно в воздухе и сбрасывать те же КАБы. Это основной вид сейчас российского военного присутствия, если можно так сказать, на линии боевого соприкосновения. В основном только за счет авиационных средств поражения россияне как-то продавливают линию фронта. Естественно, если эта возможность у них пропадет, наземными средствами у них не получится ничего сделать. То есть они это прогнозируют, понимают и пытаются как-то остановить, понятно, остановить заход F-16, они уже не смогут так как уже поехало аэродромно-техническое оборудование в Украину, подготовка аэродромов, летный состав, инженерно-технический состав готовится. В ближайшее время в 16 но уже появится. Вот они пытаются хотя бы количество в 16 уменьшить. Ну, то есть давлением такого уровня, это может быть еще и предметом торга с американцами по, по, этим позициям, и не только с американцами, потому что принимают решения в том числе уже и европейские лидеры по передаче нам этих самолетов. Потому понимая, что там, допустим, несколько пар этих самолетов, звено-2 или там, эскадрилья, погоды в принципе не сделают в воздухе, но как минимум зашедшая бригада уж точно сломит паритет в нашу сторону в воздухе, то россияне начинают, продолжают истерить, пытаясь уменьшить количество самолетов. Самолеты точно будут, в 16 мы увидим. Але от пане Романе, наступна новина, точно вартує окремого лайку від наші, наших глядачів та коментаря, який ви можете написати просто зараз, наприклад, звідки ви нас дивитеся. Але от хочу обговорити ще успішну спецоперацію української розвідки, бо сьогодні знищено швидкісний катер ворога в одні в одній із бухт тимчасово окупованого Криму. То що вже вам відомо про цю успішну спецоперацію нашої розвідки? выполнена боевая задача как минимум уничтожен действительно катер один из катеров и этот катер стоял стоял у причала то есть по большому счету россияне сейчас вообще в море тогда получается не выходят то есть катера главное управление разведки безэкипажные катера ни одного борта в море найти не смог Пришлось им, раз уже вышли, пришлось им подходить к причалам и уничтожать уже стоявшего у причала корабли российского Черноморского флота. Но выполнили однозначно задачу, уничтожение есть на 100%. Плюс, исходя из той информации, которая есть в свободном доступе, россияне пытались эти катера уничтожить, у них ничего не получилось, то есть боевая задача выполнена. Очень такие эпические кадры есть уже в интернете о том, что на, на Магуре, а это действительно Магура В-5, были ракеты типа Р-73. Это, та, это ракета воздух-воздух, то есть это авиационная ракета, которая может использоваться в принципе с Земли в том числе, но ей надо предварительное целеуказание. Там головка самонаведения тепловая типа Стингера, типа Стингера такая же ракета. Так вот ее, скорее всего, ее уже использовали, по крайней мере в боевом исполнении ее уже использовали, в том числе и по авиации противника российской, российской которая пыталась эти бэки уничтожить. То есть я так думаю как, минимум одна ракета сработала, это если был один катер. Но сам подход очень правильный и очень грамотный. Почему? Потому что именно эти ракеты, во-первых, они есть в достаточном количестве в наших авиационных, авиационных войсках, в авиации в противовоздушной обороны. И использование главным управлением разведки, в принципе, может дать возможность сбивать бэками не только катера, а еще и авиационные средства поражения. Те же вертолеты, ну, по самолетам очень сложно, конечно, попасть, но вертолеты точно, по идее, по теории можно сбить, если есть какое-то предварительное целеуказание. Оно может быть на другом катере, то есть на одном катере, допустим, локатор, на другом катере ракета. Пане Романе, маємо доволі тривожні сигнали з фронту про те, що головком, зокрема Сирський запевнив, що російські війська намагаються вийти до України та Покровська. Ну насправді дійсно тривожні сигнали. Наскільки в нас там зараз складна ситуація? Та які ваші прогнози на найближчі тижні? Чи вдасться ворогу досягти певного успіху на цих відтінках фронту? В течение нескольких месяцев мы остались без помощи, в основном американской, то есть на нее был расчет довольно-таки серьезный, мы остались без боеприпасов. И это послужило таким триггером для отхода по некоторым позициям наших войск. Вот мы пытаемся поймать эту линию фронта там, где можно остановить россиян, исходя из тех сил, средств, которые имеем. Недостаток боеприпасов, недостаток личного состава, вынуждает наше командование принимать решение об отходе. Управляемый отход, но тем не менее это отход. Серьезная позиция, серьезная проблема у наших войск в районе Донецка, а общее направление как раз на Курахово, на Покровск, на Карловку, это Донецкое направление, то есть выход российских войск на очередь. Это господствующая высота над регионом, именно с, с северо-западной стороны от Донецка. И это гряда, которая идет потом за Карловку, за Курахова. И вот они будут пытаться, по крайней мере, либо вдоль гряды, либо будут пытаться выходить на трассу Покровск. Константиновка и уже вдоль нее двигаться на покрос. То есть сложная ситуация сейчас, перехватить очень сложно россиян, но тем не менее возможно. Если подойдет достаточное количество боеприпасов. Там есть механизмы, как остановить движение россиян в сторону, допустим, того же Курахова, той же Карловки, то есть перехватить их чуть южнее Очеретина. Ну а проблему в самом Очеретине нам могут решить только свежие части, которые сейчас, в принципе, ну по крайней мере по той информации, которая уже есть в свободном доступе, в режиме ротации подходят к этим участкам. То есть, опять же, они подходят с американским с американской помощью, по большому счету, могут остановить э, эту попытку россиян продавить наши войска и выйти на оперативный простор э, именно за Чеетину, то есть в сторону этой трассы. Э, дело в том, что движение не только на Покровск. Вдоль этой трассы они могут потом двигаться, и на Константиновку, то есть э, с окружением Торецка, это тоже проблема для нас будет. Но там, по крайней мере, Часовьявский гарнизон, который удерживает это направление, пока еще ситуацию контролирует. Потому вот камень такой преткновения у нас, это именно Черетинская российская группировка, которая вдоль трассы Савдеевки на Черетина совершила такой марш-бросок, как раз в момент ротации наших частей и создала проблему. Решить ее возможно. Вот там несколько дней работал главком Сырский, выполнял эту задачу. Вот он как раз об этом и говорит. Вопрос, допустим, в боеприпасах хотя бы теоретически решен, технически это сейчас вопрос решается, остается вопрос личного состава. Надо там очень большой некомплект личного состава, то у нас везде по фронту это очень большая проблема. Мобилизационные планы сорваны прошлогодним снятием военкомов это уже понятно, восстановить быстро практически нереально в мобилизационные моменты, запустить, допустим, механизмы рекрутинга тоже на данный момент нереально. Остается один механизм, один единственный, это поставить в строй на уже готовых правоохранителей, которые как минимум могут обращаться с оружием. Пока не будет принято именно это решение, у нас будут проблемы на Донецком направлении. Кожні Романе, аналітик інституту вивчення війни, теж говорить про те, що на кордоні з Харківщиною Росія концентрує війська для наступу. Мовляв, в Білорецькій, Курській та Обрянських областях Росія зібрала близько 50 тисяч військових, які готові йти в наступ. Водночас аналітики кажуть про те, що наступальні операції на Харків або Суми це більш відволікаючий. Відвеликающе операція в від інших напрямків. То от, пане Романе, ваша аналітика з цього приводу: наскільки можливий наступ на Харків чи Суми? Та, що ви думаєте от про це? Дело в том, що наступление может организовать и один человек, это будет считаться наступлением. Взять помпове е е е ружье и куда-то наступить это будет тоже наступление. потому наступательные действия теми силами и средствами, которые у россиян есть на этом направлении, они могли делать и делали самое интересное проводили и до разворачивания дополнительных средств. то есть с основной задачей пощупать нашу оборону попытаться связать силы и средства на этих направлениях, чтобы мы их не перебросили на восточный фронт, когда там очень тяжело. И вот именно для усиления этого эффекта разворачиваются дальнейшие силы и средства россиян, причем небольшие. Тем количеством личного состава и техники, которые там сейчас есть, особенно модификациями и техники, и подготовкой личного состава. Дело в том, что россияне в основном туда разворачивают подразделения Росгвардии, это полиция, по большому счету, подразделение пограничников, подразделение, некоторые, правда, есть главное разведуправление Генштаба Российской Федерации, то есть, в принципе, это более-менее подготовленные части, именно только грушники. Все остальные, в основном, не для наступательных операций, больше для оборонительных, то есть, они как минимум выполняют задачу охраны обороны направления в сторону Москвы и расположения тех частей, которые сейчас есть, об этом пока и говорить, но на данный момент они могут, конечно, изменить концепцию, но пока это пока разворачивание вот как раз для таких двух целей: первое попытаться направление прикрыть на Москву, и второе проводить беспокоящие операции, продолжать проводить беспокоящие операции для связывания наших сил, средств именно на этом направлении. Широкомасштабные наступательные действия на Сумы и на Харьков на данный момент россиянам нечем проводить. Вся более-менее боеспособная армия, которая могла бы, допустим, организовать наступление и планировать и организовать наступление на Харьков, полумиллионная российская армия находится на оккупированной территории Украины, связана боями, а из четвертого измерения они такое количество войск найти просто не смогут. Одночас західна преса пише про те, що допомога від Сполучених Штатів Америки допоможе Україні здійснити наступ вже в наступному році. Наскільки ви погоджуєтеся з такими заявами та з такими оцінками, що того озброєння, яке нам виділяють Сполучені Штати, вистачить для наступу, та як казав президент, для шансу на перемогу? Та також якщо те, то, о ми сейчас з вами говорили, наступати може те один чоловік з. помповым ружьем, это тоже можно считать наступлением. Для широкомасштабных наступательных действий в этом году у нас сил, средств точно не будет. Нам где-то около года нужно для того, чтобы восстановиться, создать определенные кулаки для наступательных действий, подготовить. То есть это целый процесс, этап около года. Это весной следующего года мы только сможем говорить о широкомасштабных наступательных действиях. Еще раз повторюсь, надо будет получить достаточное количество оборудования, поставить в строй профессионалов, мотивированных профессионалов, научить их выполнять задачи с этим оборудованием. Это процесс, который занимает где-то до года, а потому не раньше следующего года такое, такие операции возможны у нас. А вот локальные наступательные операции, именно локальные, то есть на, по одному из направлений. Это возможно и в этом году после получения достаточного количества авиационной техники. Причем очень важно именно вот это словосочетание, достаточное количество. Оно должно быть не менее одной бригады. Одной, это около 40-50-40-50 самолетов. Одна бригада трехэскадрильная с, по полным комплектам, естественно, по модификациям техники плюс модификациями авиационных средств поражения, плюс поддержка системы ПВО, то есть зенитно-ракетными комплексами уровня Patriot, СМТ, для того, чтобы в паре можно было работать. И тогда можно выполнить, в принципе, это локальное контрнаступление. Оптимальный вариант его, допустим, начать, как минимум, начать по левому берегу Днепра с выходом там, на Скадовск, либо на армян, в зависимости от количества сил средств, которые будут для поддержки наземной операции. Но воздушную операцию наступательную точно можно выполнить при заходе хотя бы одной бригады. Ракетно-бомбовые удары, которые можно будет проводить после завоевания превосходства в воздухе, это уже будет этапом контрнаступательных операций в этом году, и он может быть довольно-таки успешным. Особенно по левому берегу, почему я об этом говорю, потому что поставить и прикрыть направление на плече поставки в 500 километров от Ростова примерно до Крына около 500 километров по логистическим цепочкам довольно-таки сложно, потому что россиянам придется оттуда убегать. Но опять же, еще раз повторюсь, должно быть как минимум одна бригада F-16 со всем спектром вооружений. Також, пане Романе, маємо доволі насправді позитивну та цікаву заяву від наших урядовців від прем'єра Шмогля про те, що Україна за крок до запрошення до НАТО. Про що, на вашу думку, каже Шмигаль, та в якій формі чи форматі, на вашу думку, можливе наше членство в Альянсі? Десять років вооружаної сили України готується інструкторам НАТО. Причому і на натовських полігонах, в тому числі. Ми вже воюємо натовською технікою, практично як мінімум. 30% модификации натовской техники. У нас большое количество наших бригад укомплектовано натовскими образцами. Мы в тесном сотрудничестве с натовскими частями планирования, естественно, штабом. И, наверное, сейчас единственная армия, которая в Европе за последние, может быть, лет 30, если так смотреть, которое ведет широкомасштабные боевые действия, причем напрямую под, под, совме, совместно с натовским планированием. То есть, по большому счету, у нас вооруженные силы Украины сейчас полностью соответствуют именно натовским стандартам. Тем более мы воюем и воюем натовским вооружением. Остался вопрос чисто политический. Некоторые законы, некоторое видение развития ситуации, правового поля и так далее и тому подобное. Вот этот один шаг, который еще надо пройти нашему политическому руководству и соответствовать тем стандартам военно-политического блока. Это не военный, это военно-политический блок. Поэтому этот шаг надо сделать и в конце концов полностью соответствовать. Потому натовским стандартам в этом смысле в смысле системы управления. А дальше уже вопрос чисто технический приглашение в НАТО на саммите. И это действительно то, что еще может быть. То есть надежда умирает последней. Потому у нас еще точно есть надежда, что нас могут пригласить в этом году на юбилейном, юбилейном саммите в Вашингтоне в НАТО. А в течение года мы должны будем до следующего саммита, по-моему, в Нидерландах в следующем году, следующего саммита в Европе, мы должны будем заключить 32 договора с 32 странами. Причем самое интересное, что примерно с 10 странами у нас уже есть рамочные договора, их почему-то называют там гарантиями безопасности, но из реалий безопасность это только ядерное оружие и своя профессиональная армия, это если гарантия говорить. А как рамочные договора, они уже, можно сказать, у нас готовы с 10, а это практически 30%, На стран НАТО, тому у нас в принципі є така важливість, що акновості так називає так називаємо, оно ще є наприкінці. пане Романе, нашої з вами розмову не можу вас спитати про той цирк, який буде відбуватися на Росії в Кремлі завтра, бо вже завтра дійсно диктатор Путін проведе свою інаугурацію, чи навіть коронацію, як там правильно казати. На вашу думку, чи слід очікувати саме завтра провокації з боку Росіян, та в цілому, що ви очікуєте від завтрашнього цирку на Болотах? Ну, однозначно, в течение трьох днів, то есть 7, 8, 9, росіяни попытаются создать фейерверк. Они без этого не могут. У них скрепы тогда не сложится в очередной круг. Потому надо быть очень осторожным именно в эти трое суток. в россияне могут осуществить довольно-таки массированные атаки, воздушные, ракетные и провокации внутри нашей страны. Надо быть очень аккуратным и по возможности не находиться на, в определенных опасных местах. По возможности просто попытаться не светиться на улице, если так можно сказать, для общего потребления чем меньше, тем лучше. Быть рядом с укрытиями, потому что могут нанести довольно-таки такой серьезный удар. И это, это в стиле россиян. То есть им надо фейерверк. Фейерверк, который обязательно можно показать в информационном потоке. Ну а завтра, скорее всего, мы будем свидетелями очередного позора, путинского позора, так как очень грамотно поступил наш Министерство иностранных дел, очень редко, когда его хвалю, в этом смысле практически везде проблемы. Но вот сейчас очень грамотно поступил наш мид о невозможности признания Путина, и Украина однозначно не признает легитимность Путина как президента Российской Федерации, в основном из-за того, что выборы были проведены на наших оккупированных территориях. Пане Романе, я вам дякую за цю змістовну насправді розмову. Дякую за вашу аналітику. Та як завжди, чіткі відповіді. Роман Світан, лючий кінструктор плаконок запас українська армія, як завжди, відповідав на найголовніше питання сьогодні. А з вами був Владислав Соловйов. От прямо зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, звідки ви нас дивитесь, та щоб ви спитали в пана Романа, чи погоджуєтеся ви з його думкою, чи ні, теж можете про це написати. Также подписывайтесь на наш YouTube-канал и увидимся на Забаром в эфире на 24-м.